я вам покажу, как я фотографирую детей. Калиточка, столбик деревянный. А где же там пес-то? Позовите его к вам поближе. Ты сидишь на заборе так живописно. Я сейчас стою у горы кирпичей, но я же не снимала на фоне этих кирпичей. Я люблю очень снимать на деревьях. Вот они сами туда залезают.